Сегодняшний ролик будет посвящен у нас метановому кадику. Значит, человек обратился по причине троения. Мотор у нас BSX, обычный. Вот. Ну и как бы выяснилось, что пробег НЖКшных свечей, которые я в прошлый раз ставил, а это было 100 тысяч километров назад, то есть эти свечи проехали 100 тысяч километров. Плюс провода он поставил дешевые, какие-то Тесла, что-то такое. Значит, поменял я ему провода, использовали Bosch и НЖКшные свечи, то есть троение ушло, все нормально. Но остался один звук, который не совсем приятен. Значит, сейчас я заведу, смотрите, какой звук. То есть, кто не знает, у этого мотора такой более дизельный звук. Это связано из-за повышенной компрессии, потому как заводской метан стоит. Но при этом отчетливо слышно стук клапанов. Сейчас я пойду в сторону и будет слышно. Вот. Если прислушаться, слышно, как один-два клапана у нас тарабанит. Значит, такой мотор я уже разбирал много раз, и как бы клапанный механизм регулируется за счет гидрокомпенсаторов. Поэтому у меня есть подозрение, что это именно гидрокомпенсаторы. Плюс подтверждением тому, значит, утром она простояла у меня ночь в гараже, я завел, звука не было, все было четко. Но выехал на дорогу, навалил ей. Значит, прогрелись, 2 раза сработали вентиляторы, и после этого появляется звук. То есть теоретически масло стало жидкое, масло подуставшее, гидрики подуставшие, и вот у нас появился такой цоколь. Поэтому давайте сейчас разберем двигатель, то есть снимем впуск, снимем клапанную крышку, скинем ГРМ, достанем распредвал и посмотрим, что ж там с этими гидрокомпенсаторами. То, чтобы освободить натяжной ролик ремня ГРМ, откручиваем гайку, под ней шайбу. Вот эта шайба, чтобы не упала в ГРМ, иначе будет потом очень плохо. Значит, бугеля. Перед откручиванием бугелей нужно посмотреть, где какой. Здесь нумерация. То есть первый без нумерации, дальше идет 2, 3, 4 и 5. И читаться они должны вот так вот со стороны капота. Если по-другому, у нас не станет распредвал. Хотя с дуру можно, конечно, но за последствия я не отвечаю. Итак, значит, по ощущениям у нас вот этот гидрик самый легко нажимаемый. Вот эти вот, ну вот я его не могу продавить. Вот этот, вернее могу, но усилие совсем большое. Ну это в принципе, а вот этот вот легко. То есть, скорее всего, теория подтверждается. Причем до разборки я слушал стетоскопом, и вот в этом месте, в этом районе, через клапанную крышку было слышно вот этот цоколь.
То есть, вот. А вот этот вот, намного сильнее. Поэтому общая усталость гидриков, ну, менять будем все, не будем менять один. После этого замена масла, я думаю, что все будет хорошо. А вот так на ощупь вроде бы все нормально. Хотя вот этот вот он продавливается. Вот этот чуть-чуть. Вот эти мертвые сидят, нельзя продавить. Этот чуть-чуть. Этот вообще чуть-чуть. Ну, видать, под нагрузкой не справляется. Поэтому вынимаем гидрики, вставляем новые и собираем все это обратно. Так, приехали к нам гидрокомпенсаторы, значит, всегда использую вот такие Ина. Они самые-самые-самые. И вот что хочу показать. Значит, вот раз, два, три, четыре, 7 штук стоят новых, которые вообще не продавливаются. И вот один, вот видно, да? Один родной. То есть вот такие вот они должны быть. Вот, ни один нельзя продавить. Вот этот давится. Это старый. Теперь ставим 8-й гидрик на место. О, дубовый. То есть, в принципе, видно, что устали гидрики. Плюс еще масло, которое отъездило примерно, ну, насколько я понял, 6-8 тысяч километров. Ну и, соответственно, при нагреве не держит гидрокомпенсаторы. Поэтому собираем сейчас на место и посмотрим, что из этого всего у нас получилось. Так, ну вот мы собрали, даже ГРМ поменяли, ну, выставили, не заезжая никуда, ни на яму, не вывешивая, ничего. То есть мотор в этом плане очень, скажем, доступный в ремонте. Ну, давайте заведем, посмотрим, что вышло. Вроде как все хорошо. Сейчас окончательно прогреем, дособираем то, что еще осталось, проедемся. Если все нормально, то отдаем клиенту. Поэтому спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить следующее видео. Спасибо и пока.